Я всем хочу пожелать любить, ребят, это самое главное. По примеру своей жизни могу сказать, что нет ничего невыполнимого, абсолютно все достижимо. И хочу прочесть стихотворение, которое называется «Прощай меня». Оно посвящено всем влюбленным, любящим, когда-то любившим. Прощай меня. Прощай меня. Сквозь боль прощай. Ни сердца, ни ума в горячке. В минуты гнева обещай не слышать слов дурной гордячки. Укором стань тому из нас, кто не сумел простить, поверить. Не разглядел любимых глаз, глубин души не смог измерить. Прощай меня, когда в замок сожму обиженную руку. Когда к губам прижму висок, вбирая не по силам муку. В тебе все лучшее слилось, и свято все, чего коснешься. Прощай меня, так повелось. Насупишься и улыбнешься. В твоем прощении жизнь моя, вода и воздух, соль и сладость. Благословит тебя земля. Прощайте, женщина, за слабость. Спасибо, Маша. Все, на этом наша церемония закончена. Ждем вашего участия в нашем конкурсе. Всем спасибо. С праздником весны, с праздником любви.